с новой эпохой Жукова, с распространением железа по миру, отношения уходят на третий план. На первый план, снова как и в эпоху Наполеона, приходит экстравертное пространство. Усиливается хозяйство за счет экстравертного пространства, за счет железа. Войны становятся проще и, и не настолько бессмысленными. Само расширение границ теперь происходит за счет железа. Благодаря железу начали улучшаться города. И снова идет массовая экстравертная пространственная застройка. Эпоха Жукова приводит к более масштабной борьбе за территории и усиление своей собственной территории за счет сильного металла и увеличение ее границ за счет его же. Приводит людей к воинственному, экстравертному, пространственному восприятию. На второй план выходит структурная логика. Правила в таком мире становятся важными, как никогда. Происходят более профессиональные тренировки солдат. Армии становятся организованными. А значит, армии становятся организованнее. А значит, и в более правильной степени экстравертно-пространственно направленными. Расширять границы в подобном быстро формирующемся мире становится обычным делом. Уже само по себе железо приводит к воинственности людей. Соответственно, на второй план выходят правила, установки, которые которые не только тренировали солдат и население к опасностям, а еще насильно заставляли его следовать каким-то правилам, каким-то структурным законам, которые выгодны именно правителю. Само собой, тогда еще-то у правителя не было такого сильного понятия интровертного блага, как впоследствии. Но у них было понятие экстравертного расширения, но у них было понятие экстравертного расширения
других границах остальных. Поэтому людям приходилось следовать установленным правилам. Уже не так были важны законы, как мир, в котором ты живешь. И установки, и поверхностные установки, которые в нем существуют. К тому же в таком мире выживать приходилось постоянно. Потому что никогда не знаешь, когда за тобой придут враги, поубивают всех, кто тебе дорог, особенно если в твоем государстве нет вообще никакого металла. Поэтому следовало учить установки не задумываясь. Их следовало учить только ради своей выгоды и эффективности. То есть какие-нибудь поверхностные структурные установки по логике. Хозяйство через экстравертное пространство уже было всем привычно, а за счет железа значение этого аспекта в этом направлении также увеличилось. Следующий аспект с общей целенаправленностью с базовым — это интровертные действия. Это было время, когда границы действий распределяли куда нужно. А их взаимодействие было не настолько... А взаимодействие самих действий, пусть было и не настолько ценностно, но имело общее мировоззрение с базовым и основывалось на собственной выгоде и позиции относительно взаимодействия действий. На что повлияло расширение государств и их новое строение, появление нового, более эффективного металла и войны. Когда я говорю, что отношения отошли на третий план, я ошибся. Они отошли на четвертый план. Потому что сами отношения уже не были настолько нужны в более развитом и самостоятельном обществе. Да, и мнение общества, и способность с кем-то договариваться уже не настолько была важна, как экстравертно-пространственная дипломатичность, исследование правилам. Но отношения и культура отношений все еще были важны. Мир все равно требовал договариваться с людьми. И не допускать проблем в отношениях с ними. Хоть и это можно уже было бы... Хоть и это были уже вполне просто линейные правила, которые вы... Само собой, это выступало вспомогательным аспектом экстравертному пространству. И с помощью какой-то культуры, например, какого-нибудь народа или своего собственного пространства могло
эффективнее расширяет само себя. К тому же не со всеми странами можно было воевать. Тогда экстравертному пространству в плане на, допустим, торговле или просто не нападению на лишние границы помогали отношения. Из неценностных аспектов это интровертное пространство. С собой внешний уют во внутреннем пространстве был само собой необходимостью, хоть и из-за ранее экстравертно-пространственного развития и слабого развития самой ценностности уюта являлся неценностным аспектом. Само собой, имел, как и все подобные неценностные первые аспекты, смену от динамики в статику или от статики в динамику. В этом случае был первый вариант. То есть это были какие-нибудь внешние границы во внутреннем пространстве. На этот внешний уют помогал людям чувствовать себя лучше. И прекрасно ориентироваться в своей роли уюта в внешних границах. Что было само собой, как я уже объяснял в те времена, все и слишком важно. Ведь ты никогда не знал, как в это время с усилением железного оружия тобой могут воспользоваться. Поэтому ты должен был просто обеспечить себе уют в этом отношении. Только чтобы с тобой считались. Уже не говоря о в целом природе человека. Делать выбор в пользу собственного комфорта. Хоть в те времена и во внешнюю сторону. То есть взаимодействие комфорта в направлении его окружающих границ. Само собой, в те далекие, еще развивающие времена было очень важно. Самым неценностным аспектом была экстравертная логика, которую было легко обходить, потому что она была сильной. Она увлекала, имела много ценностей, но была самым неценностным аспектом. Раздражала и вызывала равнодушие. Но ее усиление уже о чем-то говорило. Ведь правильный обход углубления в правило, чтобы не навредить себе тогда. Было очень важным. Ведь с одной стороны роль самого логического углубления усилилась, но в неценностную сторону. Потому что углубления какие-то
лишние детали. Когда ты должен направлять свой мозг на расширение пространства, а не задумываться о том, что оно себе несет. В чем опасность этого иррационального развития? Тебе приходилось гибко обходить подобное, ведь сама экстравертная логика была сама по себе нужна, чтобы решать какие-нибудь проблемы. Но в направлении того, как безболезненно ей не следовать. В те времена расширения и правил. То есть ты, например, мог философски рассуждать на какую-то тему только по правилам, обходя само углубление. Или следовать каким-то законам в обход экстравертной логики. Так, чтобы не приходилось углубляться в детали, а наоборот, выполнять свою работу эффективнее, с углубления в пространственную сторону за счет обхода каких-то обдумываний ситуаций, которые также могли привести еще неразвитую ценностность экстравертной логики, еще не настолько важно ее усиление, к постоянному страху человека перед миром. Именно поэтому, да, слишком думать головой тогда было слишком опасно. Но углубиться во все новые правила тоже было необходимо. А раз опасность подобного была максимальная, значит и аспект был самым неценностным, соответственно. Следующим неценностным аспектом было экстравертное пространство. Что почти никогда не использовалось То есть, следующим неценностным аспектом было интровертное пространство, что почти никуда не использовалось из-за следования правилам и отсутствия гибких действий. Но из-за масштабного расширения в сторону собирательного образа жизни, а не образа жизни через обход каких-то проблем. Но уже перешло на общественные ценности. Ведь в новом гибком мире нужно было договариваться и с усилением гибкости общества. Ведь попробуй развиваться в настолько сложном мире, в развитии
в развитии без взаимодействия каких-то действий в плане общественной договоренности. И самым слабым неценностным аспектом была экстравертная этика, которая имела, само собой, иррациональную форму и полностью подчинялась базовому аспекту. С помощью расширения границ каких-то внешних реакций. И распределение форм этих реакций и их границ во внешней среде. Общество, пусть пока и развито в этом линейно, из-за того, что подобные характеристики стали только развиваться, из-за осложнения общества. Соответственно, и осложнение в плане этического направления, но при этом одновременным и его ослаблением из-за нового мира, войны правил. Но выхода этого аспекта на другую роль. Именно такие экстравертные реакции, их субъективном состоянии через расширение их внешних границ в линейном состоянии и были нужны населению в те времена. Но при этом аспект был самым слабым из неценностных. И подчинялся полностью воле экстравертного пространства и его выгоде. Этика не так часто применялась, хотя и было с повышенной ценностью в пользу ее позитива, как и интровертное пространство. Опять же, из-за усложнения этической и пространственной реальности. И первое следствие улучшения второго как раз стало выгодным для улучшения внешнего пространственного влияния на развивающиеся линейные экстравертные реакции от происходящего вокруг.